этом выпуске. Получая выгодное предложение от банка. Какая рассрочка, блядь, я бампер гружу в машину, блядь. Раскрывая вопрос практичности купе. Так, куда засовывать это все? Уточняя возможности сотовой связи. А как бомжа отправить на сотовую, чтобы перезвонили? Стою рядом с Красным кольцом. Всем привет! Сейчас еду в гараж. У меня после аварии там остался старый бампер. Ну, родной купешный, до рестайлинг. Он так слегка страданул, как бы, но не критично. В общем, через Авито удалось его продать. Сейчас еду, его заберу с гаража, отвезу в транспортную компанию. Ну и то, что я сказал, мы едем в гараж, это я очень сильно сказал. Think the way you live's okay. You think posing will save your day. You think we don't see that you're running. Order, call your boys, 'cause I'm coming. Добрался до гаража. Мой вот, который слева, 2 этажа. Гараж построен относительно недавно, поэтому ремонта еще почти никакого нету. Перед этим летом провели электричество наконец сюда, потому что эти гаражи так отдельно стоящие. Основной весь массив гаражный вон там. В планах сделать первый этаж для машины, а второй для себя любимого. Крайнюю поездку по трассе мне голову начало что-то беспокоить, какое-то бряканье в районе заднего правого колеса. Появился повод заехать к старым друзьям, попросить, чтобы они мне тусанули подъемник и осмотреть машину снизу. А как бомжа отправить на сотовую, чтобы перезвонили? Y'all know me, still same OG, young TYG. Hated on by most these niggas, but I still keep shitting on niggas low. Ну или там типа обещанный платеж какой-нибудь. Scheming on the low, trying to make a nigga profit leak. All I do is get money for. Вот такой вот бампер у меня остался от прошлой жизни машины. Вот ее цвет. Возможно, кто-то знал ее еще в этом цвете. А вот они последствия ДТП. Здесь такая притертость. Ну, плюс он еще грязный весь. За 3 рубля договорились с человеком. Нормально, пусть забирает. Вот еще взял пленочку пупырчатую и такую, как раз упаковка из-под моего M-Look бампера, который сейчас установлен. Замотаю его, чтобы он мне, во-первых, машину не загондонил. Ну и во-вторых, чтобы не страданул, пока доедет. Пьяному гондон надеть проще, чем этот, блядь, пакет на бампер натянуть. Так, еще воздуховоды. Тоже туда же. Все оплачено. Все включено. Так, а куда засовывать это все? Че, я должен что-нибудь за то, что посторожили? Или сочтемся? Так, а если что-нибудь вот такое придумать? Пиздец, блядь, вовремя. Максимальным лимитом до 350 тысяч рублей, на которые вы сможете совершать покупки в любых магазинах в рассрочку, при этом абсолютно ничего не переплачивая. Какая рассрочка, блядь, я бампер гружу в машину, блядь. Послезавтра сентябрь, у нас тут в Сибири солнце печет по-взрослому. И, кстати, информация для гостей нашего города. Если вы приехали в город, вам там грустно и одиноко, то вам вот на эту вот улицу. Она у нас здесь среди своих называется Бетонка.
Здесь под вечер практически на каждом метре стоят представительницы самой древней профессии. В общем, это то место, где можно косарик 2 в пизду засунуть. Родной райончик. Здесь я в детстве жил. Вон за тем кинотеатром свою первую сигарету в затяг скурил. Y es ese sueño que tuve despierto, un recuerdo leve. Это, сука, весь город взлохматили. A mis salidas, la cima de un beso en un brinco suicida, su fuente de energía cautiva mis sensores. Все, минут 30 позора в пробках и добрался наконец до транспортной компании. Сейчас отправлю человеку бампер. Любителям 3/4 зацените аппарат. I feel blessed. Way up, I feel blessed. Way up, I feel blessed. Straight up. Look. Есть у меня пару вопросов к состоянию салона. Кузову уделил внимание. Ну, к салону какие вопросы? Самое основное то, что он задроченный. Вот, например, кожа подустала. Здесь подустала. Тут подустала. Вот эти центральные стойки, в них как будто вообще, блядь, рыбу заворачивали. Ну и вообще в планах поменять салон на черный хотелось бы. То есть черные сиденья, черные дверные карты. Перетягивать не хочу, потому что, разговаривал с людьми, которые это занимаются. Они говорят, что, допустим, достойно перетянуть это будет в районе там 70-80 тысяч. Минимум, даже примерно от этой суммы. Все, что там предложат дешевле от этой цены, скорее всего, будет очень некачественный материал, который на год, на два. Смысла как бы не вижу. Поэтому как выход это заказать черный салон с распила, сидушки с картами. В идеале бы вообще с М3. Но как минимум это такие же сидули, как у меня сейчас, спортивные Рикара. I live the life I deserve. Bless. Fuck a vacay, I feel better at work. Но бюджет вечеринки там жесткий получается. Придется отложить немного на попозже. Начну заниматься этим вопросом с вставок. Эти вставочки у меня покрыты виниловой пленкой под карбон 5D, так называемый. Залипуха, речи нет, но то, что под пленкой, там еще в разы все хуже. Поэтому я, так как временное решение, закидал по-быстрому пленкой. Изначально здесь все планки были сделаны под доску, такую вот коричневую. Это вообще входит в десятку вещей, которые меня раздражают в машине. Плюс вот здесь вот, если видно, лак весь потрескался. На пассажирской двери тут вообще походу грызли его, я не знаю. Если по сиденьям проще заказать с распила, то со вставками немного посложнее дела. Потому что все, которые идут как бы в оригинале, там вот эти вот доски, черный рояль, шлифованный алюминий, мне вообще не нравится. Я бы с удовольствием здесь в круг бы поставил, везде был карбон. И первое, что приходит на ум, где можно качественно добиться эффекта карбона, это аквапринт. Или аквапечать, кто как ее привык называть. Обзвонил пару заведений, которые занимаются аквапринтом. Примерно на скидку за все вставки, которые я хочу, они мне что-то выдохнули в районе 8 или 9 тысяч рублей. В принципе, это адекватная цифра. Я года 4 назад на Volkswagen отдавал планки в аквапринт. Мне тогда это рублей в 7 где-то встало. Но эту цену они мне выдохнули за этот стандартный набор. Это планки торпеда, вот это вот рамка вокруг кулисы, и вот эти дверные штучки. Но вообще хотелось бы, например, еще сделать вот этот момент в карбон, вот этот стоп-кран тоже. В общем, я подумал, что самому будет проще сделать эту аквапечать. Тем более я сам люблю заниматься с машиной и делать что-то новое, пробовать. Вчера уже заказал на сайте одной конторы. Они занимаются продажей пленок, активаторов, в общем, всего необходимого для того, чтобы в домашних условиях покустарить. 3-5 дней они пообещали, что набор юного рукоблудника будет уже у меня. Так что в ближайших сериях буду снимать все эти штучки, покрывать их аквапринтом под карбон. Girl, I know you brought me to watch.
You ain't get it back though. My name on the back door. I flipped the lock to the back door and took the key under the mat though. I know you hate that, but you did some things that you cannot take back. I need a change. Left a nickel for a dime. That is a payback. What you saying? Bitch, I'm over you and I ain't playing. Should've been a one night stand, but here we go again. I wish that I loved you, or that I cared, or that I'd even give a damn if you were here. But you're gone, so it's fuck you. I'm a player. I am everything that you wanted, but you're scared. Здесь 2 килограмма чистого колумбийца бодрого. Сейчас подъедет тип, засажу на первое время деньги будут. We getting money, Moscow to US, we getting money. Worldwide, we be touching that. We be touching that. Ain't a damn thing funny. Worldwide, this chicks still love money. Cause in the clubs, we be throwing up. We be throwing up. Взял с собой с офиса вот такую вот коробочку. Написал клиент, говорит, что в течение дня у него нет времени подъехать в магазин. Попросил, говорит, вечерами все равно, если кататься будем, где-нибудь пересекемся, заберет у меня вот такие вот ноздри. Это на Е46 седан рестайлинг, сделанный под F-серию, вот эти сдвоенные прожилины в решетке. Так что, если вы не приходите к нам в магазин, магазин приходит к вам. Дозвонился в итоге до пацанов, которые из сервиса. Спросил, говорю, могу заехать? Нет, к вам. А оказалось, они на Красном кольце. Поехали туда кататься на своих японских пушечках. Позвали меня, говорит, подъезжай. Тоже, говорит, прокатишься. Там, оказывается, на Красном кольце сейчас дни открытых дверей. Акция проводится совместно с ГИБДД Красноярск, чтобы люди типа не нарушали в городе, а приезжали на трек и там, в общем, выебывались и показывали, что могут. Я лично не знаю, вряд ли сегодня там поучаствую. Так чисто понаблюдаю за ихними японскими пушечками. Тут такой затор, вообще никакой возможности нет покинуть этот грешный город. Я надеюсь, это не все желающие на Красное кольцо поучаствовать едут в дни открытых дверей. Вот такая история уже минут 30 продолжается. Я вот на первой передаче как будто на автомате. Еду потихонечку. О, пошла вода горячая. Ой, ёпки, Запорожец, блядь. Какая-то жига дикошарая. Так, а как на парковку, блядь, здесь попасть? Что-то не успел отойти, у меня уже машина заволновалась. Походу обидно ей здесь стоять, тоже хочет по кольцу раздать. Подожди, не сегодня. О, тут смотреть, какая аппаратура стоит. One time for the city.
my city. Bitch up on the money in the team meeting. Green milk, green leaves, it's the green season. Catch me only up in shark season. Whipping with the hot почти sauce Porsche. like I'm street leaguing. And one door on the porch getting cut though. I'm burning up with a Что-то походу я, как всегда, все пропустил. Один морковник запорожцем катаются. Морковник и то съехал. till I die. Till I die. In the hood, I'm good till I die. CLE till I die. Oh, everywhere I go, I'm putting on. Putting on, putting on. Everywhere I go, I'm putting on. Putting on, putting on. Everywhere I go, I'm putting on. Putting on, putting on. Everywhere I go, I'm putting on. Putting on. Where you from? Y'all know. Y'all know. It's tatted up on all my squad, ho. I roll J's in a 12-inch truck pick. Every day I live life like Pablo. Y'all know. Y'all know. I'm tatted like I don't need jobs, ho. Nobody's gonna stop me getting bigger. And they feel like El Chapo. I was getting high in the 6th grade. Throwing hands in the hall on the first day. Scared of one of my hoes getting knocked up. Snatch a purse in the mall, get locked up. Bitch, I need a paper, I need a paper. Dream another penthouse on the elevator. The hood told me don't talk, just walk mine. Timbos on the curb by the stop sign. Okay. Поздно приехал на самом деле. Тут уже как бы основной движ рассосался. Ну а сейчас еду до сервиса. Диагностика подвески. Fuck you. I'm a player. I am everything that you wanted, but you're scared. I wish I could say I love you, or that I cared, or that I'd even give a damn if you were here. But you're gone, so it's fuck you. I'm a player. I am everything that you. Я, будем так говорить, вообще небольшой любитель дрифта. Посмотреть, конечно, можно, зрелищные моменты. Но движуха на самом деле прикольная. Оказывается, что парни вообще не платили ни за заезд на кольцо, ни за аренду шлема, ни этих телеметрических приборов. То есть абсолютно бесплатно приехали, подубасили, уехали. И такая акция продлится еще несколько дней на Красном кольце. Жалко, что у меня нет корча, на котором можно подубасить. Я бы так-то с большим бы удовольствием бы пизды бы раздал по колечку. Never call me, do not mention me in any stories. Do not show up at the homies party. Come up to me and then say I'm sorry. You just a hold up, let me stop. The Henny shots got the petty top. Coming, I don't wanna have them thoughts running. Can't believe that I bust in a thought stomach. Fuck is wrong with you? I don't even get along with you. Not even a little bit. But the hair was phenomenal. Used to do that in the car with you. True. Used to travel around the world just for the rendezvous. Come through. Now I gotta get high just to deal with you. These are the chronicles. I wish that I loved you, or that I cared, or that I'd even give a damn if you were here, but you're gone, so it's... Так, ну сначала так визуально посмотрю. Может, что увижу. Если нет, то уже подвешиваю задницу и потрясу. Ну так, как я и думал, особо ничего не видно. Поэтому будем подымать. Same OG, young TYG. Вот этот инструмент всегда был и будет самым точным в диагностике подвески. Ну и итог тоскливый. Пацаны уже разъехались, закрыли сервис, а мне так и не удалось найти причину постукивания сзади справа. Ну, чтобы понятно было, я не сегодня первый раз ключи в руки взял. Я имею представление об устройстве подвески, и было дело, сам работал слесарем в автосервисе, в том числе и в этом. Пощупал, помотал, потрепал монтировкой, все рычаги, сталинблоки все целые, плюсы из них половину я уже заменил на новую, стойки стоят новые, кони, пружины новые, Эйбах, втулки стабилизатора новые,
линки новые. Что, блядь, брякает, непонятно. Ну, вот так по симптомам, если я правильно вообще понимаю устройство автомобиля, очень похоже либо на салимблок какой-то, но они все целые, либо на опору заднего подшипника, но она новая, но читал очень много тем в интернете о том, как и новые через месяц, через два рвутся, начинают брякать. Вот. Или сама стойка. Допустим, ну, правая в моем случае. Может быть такое. В ней, допустим, если клапан обломился внутри, ну, чтобы шток износился настолько, что она начала брякать, это точно невозможно. Ну, для этого надо, чтобы амортизатор без газа и масла, то есть он уже был конкретно вытекший и так поездить какое-то время. Ну и там совсем другой звук, там будет металлическое бряканье. Здесь такое глухое. Когда пролетаешь на солидной скорости какой-нибудь стык в асфальте, такое бряканье глухое, как будто вот колесо от асфальта отрывается. Причем не один такой стук, а то есть там серия такая. Пролетаешь стык и такой бук-бук-бук, так быстренько простучит. И как бы... А так вообще тишина. Уже думаю, что в следующей серии разберусь, в чем причина стука. Сниму стойку, проверю и опорный подшипник, и саму стойку на работоспособность. Также мне сегодня пришла СМС о том, что транспортная компания уже отправили мне посылочку. Это пленка для аквапринта и активатор. Так что в следующих сериях продолжу искать причину стука и займемся восстановлением накладок салона в аквапринт. Всем пока, спасибо, что посмотрели этот ролик до конца. Bitch up on the land till I die. Till I die. On the east side till I die.